Скажи мне, Педро, чем тебе не угодила эта дверца? Меня зовут не Педро. Да мне плевать, как тебя зовут. Это моя машина, придурок! У него что, размягчение мозгов? Эти сопляки совершенно никого не уважают. Неужели трудно аккуратно закрыть дверцу? Да он все понял. Он будет бережно обращаться с твоей машиной. Да, Педро? Меня зовут не Педро. Да еще эта чертова дверца скрипит! Выложил 1,5 штуки за техосмотр с профилактикой, а она скрипит! Я займусь твоей дверцей, Карлос. Обещаю. Я доверял тебе как брату! Как брату? Ты меня полгода заставлял мыть машину, прежде чем дал работу. Да, пока не забыл. Твоя дверца. Она больше не скрипит. Как я и обещал.